Привет, сегодня будем строить камин в Майнкрафте. Так, сначала нужно сломать вот так несколько блоков. Специально. С одной стороны вы определитесь, какой рычаг на какой цвет огня. С одной стороны будет стоять зрак, а со второй песок душ. Дальше нужно будет поставить липкие поршни так, чтобы они толкали и забирали эти блоки. Дальше нужно будет поставить раздатчик зажигалка. И когда блок будет сюда уходить, зажигалка автоматически подожжет. Отлично. Ставим все на место. Дальше нужно будет поставить рычаги. На третьем блоке от угла. Дальше через стену нужно будет провести редстоун на улице. И так нужно будет сделать, скажем, механизм, который будет поджигать. То есть просто будем экспериментировать блоками. Чтобы доходило до поршня и до вот этого вот раздатчика. Но на улице вы это все скроете, а в доме этого не будет видно вообще. Также со следующей стороны делаем. И проводим. Все. Ну, можно как-то украсить. Это ваше дело. А так просто заставил и сделал. И потом просто скрыл. Вот так. Ну, ребят, спасибо за просмотр. Всем пока.